Ну, конечно же, помочь всем, кто сегодня здесь на поличе своих возможностей. Активность нужна. Ребята они стараются везде участвовать, невзирая на сложности перед Я пожелаю всем хороших стартов. И, конечно же, поделиться мастерством, показать, на что сегодня, особенно вот на этих велосипедах, способны наши подрастающие. Не успел представить. мы так нашего мэра. И открытый Я очень рада, что мы все это горит будем. Конечно, как бы хотелось бы более многочисленные последствия минуточка передела по душам, но я думаю, что все, кто сегодня приехали сюда получат тоже большое удовольствие. Очень приятно видеть, что у нас здесь собраны от мала до велика. Я думаю, ребятам будет на кого равняться, будет что показать самим, и будет что посмотреть. Я желаю вам удачной, легкой старты и и Я беру слово э, тоже для приветствия, приветствую всех, кто собрался, приехал, откликнулся. И вижу, подтягиваются люди, и это хорошо. И жалко в седьмой школе сегодня занятия, но ребята уже летят, летят. Я вижу, подтянулись ученики, воспитанники наши. Вот это начало. Начало всегда тяжело. Но тем не менее, кто откликнулся, всем спасибо. И думаю, что это станет у нас традиционным. И мы будем постоянно проводить этот велопробег, подтягивая в свои ряды все больше и больше членов и жителей города. Вот. И нашу подрастающую молодежь. Ну, за ветеранов, конечно, я не забываю. Молодцы, кто до сих пор в лет катаются, совершают велопоходы, велопробеги. Это Это меня и Виктор. Иди, пожалуйста, сюда. Иду. И... Приветствую слово, пожалуйста. Ой. Так, ну, ну что? В этом у нас особо не запланированы. Здесь

В первой категории сложно, но... Ну, это это сложновато. Это далековато мы... операция, конечно, да? Да. Да нет, что... нет, нет. нет, нет, нет. нет. Мост, скорее всего, это Сейчас приедет у нас... Вон ну, он, руководитель похода, Серёжа. <кх> И он, может ну, быть... Давайте мы, мы, мы с кем-то мы... посмотрим движение, да? Мы И идем. И покажем, сюда, что это Дружковская вот, как раз секция мы приехала. Привет всем. Привет. Что залезал? Что Чтобы тебя лучше видеть. А вот рыбак приехал. Где удочки? Наживка, видишь, уже вот, наживка. О, по-любому.